Вот скажите, как вы воспринимаете происходящее? Я воспринимаю это с большой болью, я воспринимаю это с тем, что, опять же, такие люди гибнут, причем гибнут, знаете, кто не лидеры. Гибнут не те, кто подначивает, гибнут не провокаторы сверху, понимаете? Не кукловоды, а гибнут люди, которых записали в статисты. Так это было и у нас на Майдане, и так это было в Одессе. Вот это вот, это наиболее, так сказать, э, будем говорить, для меня трагическая вообще часть сегодняшней жизни. Я хочу сказать, что я вообще месяц вообще ничего не мог писать. После Майдана у меня ни одной мысли в голове не было музыкальной, понимаете? А музыка как умерла внутри. Вот, потому что невозможно жить, когда рядом с тобой звучат выстрелы, когда такое творится, так сказать, и в телевизионном эфире и творится такое в мире, но я хотел бы вот что сказать. Я хотел бы сказать прежде всего, что если собирают круглый стол народного доверия, то не нужно приглашать политических лузеров, которые ничего не сделали, кроме того, что довели страну до этой ямы, а нужно приглашать тех людей, с которыми нужно переговариваться. Понимаете, прежде всего. И тот же Юго-Восток нужно было тоже посадить. Не этих первых президентов, которые там э флот распродавали, там или, или деребанили, так сказать, нашу промышленность, они ничего не сделали. Это уже отыгранные, уже, так сказать, сгоревшие фигуры. Нужно было пригласить тех людей, которые сегодня не уважают. Понимаете? Их называют горсткой, там, что-то еще. Но на самом деле, знаете, мне вот, сейчас интересно, с точки зрения, так сказать, композитора, интересно вообще рассматривать эту ситуацию, потому что после Януковича все перевернулось с точностью наоборот, понимаете? Бывшая оппозиция стала теперь Януковичем, а, значит, а люди, которые, значит, теперь в оппозиции, значит, они, как бы, так сказать, горстка, там, чего-то, сепаратистов, чего-то еще. Я думаю, что рано или поздно все равно придут к той мысли, что, знаете, сепаратисты сепаратистами, но там живет масса народа которые, действительно не устраивают их сегодняшняя жизнь. И с этим нужно, так сказать, считаться как-то. А не просто, там, знаете, захлопывать их или орать, как э, орали там на, Царева, или как пытались сейчас, говорится, хамить тому же Петру Симоненко. И это наша демократическая страна. О какой -то толерантности можно говорить? Если Симоненко, за которым стоит не один, так сказать, не одна тысяча, там сотни тысяч избирателей, а его, его так захлопывают и, и кричать, говорится, что там в суд подадим, там вон из помещения и так далее и тому подобное. Не бывает такого, понимаете, в демократическом государстве. У меня такое ощущение, что нами сегодня правят, держа дулю в кармане, понимаете? Нам говорят одно, а делают там другое. Вот я хотел бы вам задать такой вопрос. Скажите просто, вот мы сейчас про просим эти э -э крохи там миллиарды там что-то еще там у Запада, да? Но все прекрасно ведь знают, что дядя Витя, да, Янукович, вывез три миллиарда там на двух Камазах. Знают, что в э банках у них лежат деньги, причем большие деньги лежат. И Запад, который нас очень любит, нам эти деньги может вернуть, наверное, да. Но почему-то это и этого этих бы денег хватило вот так на расчеты за газ, на расчеты с, с населением и так далее. Это же милли, десятки миллиардов денег. Почему об этом никто ничего не говорит, скажите? Почему Турчинов не требует? Почему Яценюк не требует? Пожалуйста, Запад говорит: мы вас так любим, мы всеми силами. Но они стараются нам одолжить денежки, да? Они а вернуть нам то, что нам принадлежит, то, что у нас украли. Украл, говорится, трогательно наш Виктор Федорович, который, так сказать, занимался тем, что работал на свою семью. Очень хороший отец, между прочим. Понимаете, все старался ради своей семьи. Но тем не менее, куда делись эти деньги и почему их не могут вернуть сегодня? Вот элементарный вопрос. Вы можете на них на этот вопрос ответить для Я начала? Нет. Пане Володимире, да. насправді ми, ми зараз. У нас формат спілкування в студії такий, що ви можете спілкуватися з гос з нашими глядачами, їм адресувати запитання, якщо вони будуть, але ми тут виступаємо більше в ролі модераторів. Ви Можете висловлювати свою думку. як да. ви относитесь до антитерористичної операції. Я там не был, и поэтому я не знаю, что там творится на самом деле. Я не знаю. Я только знаю одно, что у меня такое впечатление, что в свое время Янукович со своими министрами, он не стрелял в народ. А сейчас те, которые пришли на место Януковича, стреляют в народ. Вот это мое мнение такое. А что там происходит? Казаки там, не казаки, там кто-то еще. Но люди, люди живут там настолько бедно, что у нас когда-то был такой анекдот. Знаете, у меня одну квартиру в центре Киева на поселок в Луганской области. Там квартиры стоят 5-6 тысяч долларов, двухкомнатная квартира. То есть люди живут на грани бедности. Есть, есть города, которые так сказать, буквально вымершие, работы нет, ничего нет. А вместо этого, так сказать, кормят какими-то обещаниями. Я хочу сказать, что, вы знаете, у меня есть надежда на то, что, может быть, что-то переменится в этой стране. Может быть, действительно пройдут выборы, которые, так сказать, не будут отягощены вот этим самым административным ресурсом, который, как говорится, гнул всех там, как это было в прошлые разы. Може быть, будем надеяться, понимаете. Я в принципе говорю, оптимист такой. Тобто <святки>. вы э, з вашей відповіді можна зробити висновок, що ви бачите такого лідера, який може, по перше об'єднати країну, по-друге, вирішити ситуацію, Без яка она не склалася. у мене даже друг есть среди президентов, я могу сказать, Володя Саранов. Это мой друг, он тоже в президенты идет. Так что, понимаете, есть у меня люди, я люди э, женщины, которые я симпатизируют. Есть люди, женщина, я симпатизую, потому что она проявила себя, очень говорится, в самых горячих точках, когда был весь этот самый. Э, весь этот Майдан. Есть человек, который э, очень хорошо построил свое личное хозяйство, и я тоже ему верю, потому что я смотрю, что у него дела идут нормально. А почему говорится такому человеку, который не, так сказать, не запятнан в каких-то криминальных э, схемах, понимаете, а почему бы ему э, не, не взяться за, за управление государством? Почему бы? Я, кстати говоря, думал, что этот человек и будет, я думаю, что и будет. Просто это же не совсем сейчас стандартная ситуация, когда хороший менеджер может вдало керувати країною. Ситуация сейчас такая, что, справді потрібно, мы, когда Лишнім гостем нашого колишнього інформаційного часу говорили про те, що зараз потрібен такий воєначальник. Як ви до цього ставитеся? Это очень вопрос сложный. Понимаете, почему? Потому что 23 года нас раскачивали из стороны в сторону. Наше общество расщепляли. Расщепляли нас ведомых, на ведомых и так далее. Вот. У нас очень много в стране обиженных людей. Сегодня это дошло до, так сказать, до горячей, э, горячей фазы. При, при, э, все это дело приблизилось. И поэтому такого дипломата сегодня, который был бы э, знаете, отцом нации, как там, допустим, я знаю Махатма Ганди, как там, допустим, Вацла Гавал. Я такого человека не вижу и э, не исключено что не исключено что ну все равно придется договариваться с юго-востоком иначе он уйдет мое мнение такое что он уйдет если если с ним не договорятся